Как же мы снимаем изразцы с печи? Как правило, изразец, он в основном закреплен на проволоку, и он держится за счет проволоки. Берется самый, который изразец можно повредить, да, ну, допускается повредить, хотя бы один изразец. Желательно, чтобы он был в верхнем углу. Слева или справа, неважно. Вот мы взяли вот такой же плоский изразец, здесь его потихонечку стали расшатывать и выдернули, потому что проволока вытягивается со временем. Ну вот, а бывает, рождаются в румпах. В нашем варианте ушко румпу лопнуло, и тогда мы его сумели снять. А дальше у нас открывается доступ уже к остальным изразцам, где мы можем подлезть сверху, например, с верхнего изразца к проволоке. И вот здесь установлен вот такой вот костыль металлический. Мы его достаем уже. Освобождается петля. Сейчас немножко намотана. Печника была поверх костыля проволока. Активно очень. Вот он. Достается. В который вставлен вот в эти ушки, он вставлен. Получается, мы можем выдернуть и уже изразец снять. Вот. Но не всегда получается, иногда приходится просто берется пилка по металлу и перепиливается эта проволока. Вот. А здесь вот, потому что не везде есть костыли, не везде их ставят, крепят прямо за ушку. Вот такой вот элемент. Старый изразец, старый элемент кованый. Вот. И после этого у нас уже проволока не закреплена. Изразец легко снимается. Вот наши ушки остались целы. И впоследствии, если мы очень постараться, мы можем опять в них попасть и его обратно поставить на место. Вот такая примерно технология. Вот такой элемент. Он вставляется вот здесь вот. И проволока находится вот в этих местах. А иногда прямо за само ухо закреплено, когда нет этого элемента. Вот такая технология. Все.